Учиться правильно видеть. У них есть глаза. И глаза даны личности или людям, или животным, или кому угодно, чтобы видеть. То есть человек может, личность может иметь, быть слепым, потому что у него нет глаза. Личность может быть, иметь глаза и видеть, или иметь глаза и не видеть. Личность может иметь глаза, которые видят, но не видит. Или по-другому скажу, личность может иметь глаза, которые смотрят. Вроде смотря видит, но не видит. Поэтому нам надо научиться правильно видеть. Что такое правильно видеть? Как этому научиться? И вообще, как видеть? Давайте откроем местописание, которое мы с вами хорошо знаем, и мы читали до этого. Бытие, 3 глава, мы читаем с 1 стиха. Там где написано, что змей был мудрее всех животных на земле, и подошел, чтобы искусить людей. И тогда он искусил. Змей начал искушать Еву, и Ева сказала змею: плоды с деревьев можем есть, только плодов дерева, которые среди рая, Бог сказал: не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей: нет, не умрете. Но Бог знает, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добра и зла. И увидела, скажи увидела. Увидела жена или женщина, что дерево хорошо для пищи, и что приятно для глаз и вожделение, потому что дает знание и взяла от плодов его и съела. И дала также своему мужу, и он съел. И открылись глаза у них обеих, и узнали, что они наги, и начали прятаться. Это местописание очень простое. Но тут есть некоторые глубины, которые я хочу поделиться с вами. Мы знаем, что Адам и Ева были сотворены Богом, рождены Богом, и потом змей приходит, чтобы искушать Еву. Когда Ева разговаривает со змеем, они видят друг друга. Никто там тогда не был слепым. Все были зрячими, все знали, что это Ева, это дерево, это лев, это змей. Все видели друг друга. И животные видели людей, и люди видели животных, и птицы. То есть никто не был слепым. И Ева и муж, они видели эти деревья, и видели конкретно это дерево, познание, добро и зло. Поэтому, когда змей приходит, говоря о дереве, они знают, видят, о каком дереве идет речь. И змей говорит, что когда вы вкусите, то откроются у вас глаза. Змей разговаривает с Евой. Змей понимает, что Ева смотрит, видит его и видит все, что вокруг. Но почему-то он говорит, что когда вы вкусите от этого дерева, у вас откроют глаза. Невозможно, чтобы открылись глаза, которые уже открыты. Если змей так говорит, значит змей знает, что в каком-то измерении эти люди слепы. И мы читаем, что когда она посмотрела, она обнаружила, увидела, там написано, она увидела, что дерево
Что делает? Оно оценило вид. Что она еще увидела? Дерево хорошо для пищи. Она не вкусила это, но она увидела хорошо для пищи. На самом деле мы можем оценить пищу, что это хорошо для нас, только после того, как кто-то попробовал. Но здесь она увидела и оценила, что это хорошо для пищи. Как будто бы глазами она съела это. Как будто бы. Она говорит, это хорошо для пищи. И потом она оценила, что она приятна на вид. Что до этого она не замечала, что это приятно на вид. И потом написано, что она узнала, что это дерево вожделение, потому что дает знание. Видите, что это, когда она посмотрела, она как-то увидела это дерево какими-то другими глазами. И в конце концов написано, когда они съели, у них открылись глаза. Это значит, что это о других глазах идет речь. Какие глаза открылись? Мы с вами уже разбирали этот вопрос. Именно в конце концов, у них открылись глаза, и они обнаружили, что они наги. Это значит, что они были слепыми в какое-то измерение, а в другое измерение они были зрячими. То есть, разговаривая с змеей, до того, как они съели от этого дерева, они были зрячими. В то же время они были слепыми. То есть, какие-то глаза были зрячие, какие-то глаза были слепые. Итак, первые глаза, которые были зрячие у них, это духовные глаза. Потому что человек, Адам и Ева были прообраз Бога. Не прообраз, а образ Бога. Они дети Божьи, они были святы, хотя и не совершенны, как сам Бог. На какое-то измерение они были совершенны, но не как сам Бог. Дальше. Мы понимаем, что они были зрячими, и они видели. Когда лев подходил, Адам видел лев и говорит, что это лев, это пантера, и то, и другое. То есть они видели друг друга. Они видели. То есть они видели духовными глазами. Бог сотворил людей. Первоначальное намерение Бога, чтобы люди видели только духовными глазами. Как сам Бог видит духовными глазами. Поэтому им не надо было искать Бога. Бог покажи себя нам. Когда Бог приходил, они видели его. То есть они видели духовные глаза. И которые они видели, животные, которые видели, все, что они видели духовными глазами. Это измерение такое. У них глаза выглядели физически, как наши. Но через эти физические органы они видели духовно. Их дух видел. Их тело не видел. Их дух видел. Поэтому в конце концов, когда говорят, что посередине я поговорю позже. В конце, когда говорят, что они увидели, что они наги, это значит, что другие глаза открылись. То есть эти же глаза стали видеть вторично, двойным образом. Теперь не только духовно, но и физически. После того, как грех стал умножаться на земле, в 6 главе Бытия, когда Господь скажет, человек теперь стал только просто плоть. С того времени люди стали видеть только физически. Или по-другому скажем, люди стали видеть по плоти. Все. Поэтому стали наоборот. До грехопадения люди видели духовно. Слепые физические глаза были, но они не видели физически. Через эти физические глаза дух смотрел. После того, как люди стали пребывать в грехах, и Бог провозгласил это, что-то изменилось. Все люди через эти физические органы начали видеть физически по плоть, а дух, который внутри, перестали видеть через эти глаза. Вы меня понимаете?
А почему еще там написано, что когда она посмотрела, она увидела дерево хорошо для пищи. Она посмотрела, она увидела, что дерево дает знание. Что это за видела? Смотрите, на самом деле, изучая Писание, мы обнаруживаем, что человек должен идти от состояния, куда мы впали или упали через грехопадение, к другому состоянию, где есть Бог, или состояние, в котором Бог пребывает. Относительно глаза и видения. Есть глаза, через глаза мы можем видеть, мы имеем видение. И видение приводит нас к знанию и откровению. Так, я сейчас почувствую, как будто я это уже говорил однажды. Я где-то в видении проповедовал. Я сейчас увидел, как будто я кому-то говорил, об этом будет точно. Я могу это повторить. То есть глаза, через глаза высвобождается то, что невозможно трогать, которое называется видеть. Видение. И видение приводит нас к знанию, познанию и откровению. Есть 6 глаз у человека. Поэтому есть 6 способов видеть. И эти 6 способов видеть приводит нас к 6 уровням понимания и уровням откровения. У тебя, когда ты сидишь там, есть у тебя 6 глаз, чтобы видеть. Ну хорошо, давайте упраздним. Есть 6 пар глаз, чтобы увидеть. Ну, мы можем пару принимать за один глаз или один глаз принимать за пару. То есть я могу видеть физически. Ты можешь видеть физически, да? Ты видишь через глаза. То есть пара позволяет тебе видеть. Есть 6 пар глаз у человека, чтобы видеть. Или 6 глаз у человека. Это значит, что человек имеет возможность учиться, да, чтобы он мог видеть. И он мог высвобождать, или через него могло высвобождаться 6 видов видения, которые может дать нам 6 уровней понимания или 6 уровней откровения. Я это докажу сейчас. Самый первый – это физические глаза. Это то, мы, прочитав Бытие, мы закончили этим. Я сегодня хочу поделиться с вами очень хорошее благословение, слово, которое сделает некоторые из нас мудрее и прорывнее. Смотрите, есть физические глаза, которые написано, и они узнали, то есть они посмотрели, все, в данном случае глаза их физически начали видеть, хотя они были открыты. Вы когда будете видели людей, глаза вроде открыты, но он не видит. Вот такие были почти что они. То есть глаза физически вот эти открыты, но физически они не видели. Поэтому когда они увидели, мы голые. Все. То есть физические глаза, есть физическое зрение или видение, чтобы воспринимать плотской мир или физический мир. Человек может видеть физическими глазами. Хорошо, давайте я по-другому скажу. Потому что когда мы говорим физические глаза, мы сосредотачиваемся на эти глаза, и когда будем говорить о духовных глазах, мы будем думать, где они. Поэтому давайте скажем, через эти внешние органы видения, глаза, восприятия, зрения, да, может высвобождаться физически или плотской видение или зрение. Поэтому мы воспринимаем физический мир
через эти глаза, через видение или зрение, которое высвобождает через эти глаза. Поэтому я могу видеть, что здесь бумага, здесь стол, здесь. Все, что попадает в измерение, плотское измерение, измерение физики, если физически я не слепой, я могу это видеть. Если только тьма там, или за мной там, или где-то, или далеко. Но если попадает именно в зоне, где мое зрение бодрствует, я могу это воспринять через плоское зрение. Я вижу. Все здесь видим, да? Вы меня видите? А правда, что вы меня видите? Может быть, вам кажется. Аминь. Мы видим, слава Богу. Если будет слепота, будем молиться друг за друга, чтобы было исцеление. Поэтому даже служение исцеления имеет измерение. Если человек физически слепой, он может получить исцеление от слепоты. Правда? Это, по логике Бога, считается самое элементарное чудо. Потому что плоть самый слабый во всей этой системе. Поэтому открыть глаза слепого считается у Бога это самое элементарное. У некоторых верующих считается самое сложное. Хорошо. Физические глаза или плоское зрение стал доминирующим после грехопадения. Поэтому люди теперь живут и ходят в видении. Тем, что мы видим по плотскому. Второе глаза, это глаза разума. Теперь будьте внимательны, будем говорить о более серьезных вещах. Глаза разума, или по-другому выражаются глаза ума. То есть у разума есть глаза. Когда слышите слово глаза, не ищите вот эти зрачки где-то. У разума есть глаза, то есть есть способность видеть. Есть способность высвобождать зрение, видение, поймать. У разума. У некоторых людей разум очень зрячий. Будто верующие, будто неверующие. Мы, как верующие, должны учиться развивать зрение или глаза разума. Глаза разума связаны прежде всего с двумя вещами. Чтобы развивать глаза разума, надо научиться быть внимательным. Ты должен быть внимательным, когда мы что-то смотрим или что-то слушаем, ты должен быть внимательным, и такой внимательность, как будто ты въезжаешь в том, что ты смотришь, и в том, что ты видишь. Но некоторые выражаются так, медитировать. Но это слово не нравится христианам. То есть до такой степени, как будто ты въезжаешь туда. Это называется быть внимательным. Это первый способ, который помогает, чтобы глаза разума начали развиваться. Второе, что помогает, это опытность. Скажи опытность. Опыт или опытность, навык помогают глаза разума видеть. Внимание, внимательность и опытность у нас, у людей, чаще всего называется мудрость. Мудрый человек, он прежде всего очень внимателен. Мудрый человек, он стал опытным, у него навык в решении каких-то вопросов. Поэтому, когда ты подходишь, он смотрит, выйдет вот так. Скажи, он как пророк, он не пророк. Просто опытность уже есть. Давайте откроем притчи и прочтем притчи 27 глава, 12 стих. Благоразумный видит беду
и укрываются, а неопытные идут вперед и наказываются. Благоразумный разум. То есть он внимательный, он раз обжегся, 2 раза обжегся, и теперь, когда он видит, вот, я узнаю, я туда не пойду. А неопытный, видите, там написано не благоразумный, там неопытный. Бежит, а потом поломал ногу. То есть внимательность, скажи внимательность. Скажи опытность. Бог очень поощряет, что мы учились быть внимательными и становились опытными. Навык. Это делает наш разум. Каким? Зрячим. И чем больше у нас опыт в определенном деле, чем мы там более зрячи. А мы сказали, зрение приводит нам к знанию и откровению. Ты просто знаешь. Скажи, откуда ты знаешь? Да, я знаю это так. И это дано всем людям на земле. Поэтому каждый человек может учиться быть внимательным. И от этого в каких-то вещах он будет анализировать, делать вывод. Это уже навыки и опыт. Это мы такие люди называем мудрыми. И таким образом мы понимаем, что через это он имеет определенное познание и определенное откровение. Поэтому даже служители, мы однажды говорили об этом на ассоциации с служителями, с епископами, даже служитель, почему нельзя большое служение давать людям, которые недавно в Боге, или в церкви не укоренились, в одной церкви долго, потому что нет у него опыта, нет у него навык. Потому что некоторые служения, даже помазание, она действует из-за навыка. Как вы видите, некоторые мужи Божьи, вначале они трудились много чего делать, чтобы высвободить помазание. Но когда они приобрели навык в этом, они знают, что когда сделать так, что-то произойдет. И он знает, что он может сказать это наперед. Он не пророк. Он просто это делает. У него навык есть. И он внимательный. Он знает, как надо сделать, чтобы что-то сработал или не сработал. Это называется глаза разума. Поэтому это подсчет какой? Второй. Это второй пары глаз. Это вторые глаза, которые Бог дал человеку. Именно эти глаза, они были удержаны или были слепы у Адама и Евы. Поэтому у них не было навык, опытности не слушаться Бога. Вы не понимаете? У них не было, если они один раз съели то, второй раз отслушали Бога, и Бог наказал их, третий раз отслушали, Бог наказал, они поняли, нет, змей, мы тебя не услышим, потому что если мы сделаем то, что хозяин сказал по-другому, мы помним, что они приобрели бы навык. Даже Иисус Христос написано, что он навыком, да, приучили себя к послушанию. Хотя он не делал ошибку. Понимаете? То есть навык очень нужен. Опытность называется, другими словами. У них не было опытности. Поэтому они не знали, что такое смерть. Если они один раз умерли, или кто-то из них умер, они сказали, о, смерть это такие вещи. Нет. Хозяин сказал, если мы съедим, умрем. Поэтому мы не будем. Видите, они писали зрячие в этом деле. Поэтому и смерть, и познание добра и зла, они не знали это. А у них не было опытности в этом. Не было навык. Поэтому в этом они были как спящие, как маленькие дети, как незрячие. И согласились. Третьи глаза. Это глаза, различающего сердца. Или глаза сердца, которые различают. Глаза различающего сердца. Давайте опять же откроем. Хорошо, давайте пойдемте дальше. Откроем Иов. Книги Иов, 5 глава, 17 стих.
Блажен человек, которого вразумляет Бог. И потому наказание Вседержителя не отвергай. Дальше. 17 глава, 4 стих. Ибо ты закрыл сердце их от разумения, и потому не дашь им восторжествовать. Читаем дальше. Откроем Матфея, 16 глава. Мы читаем 2-3 стих. Он же сказал им, Господь Иисус сказал им в ответ: вечером вы говорите, будет ведра, потому что небо красно. И поутру вы говорите, сегодня не Настя, потому что небо багрово. Лицемерие. Лице неба вы умеете различать, а знамение времен не можете? Скажи, различать. Зрение или глаза, различающего сердца. Иисус сказал, вы то и другое различаете. А почему вот это время вы не можете различать? Как мы можем делать наше сердце различающее? Я читал об этом в Иове. Когда мы принимаем Божье учительство, Божье наставление, и мы вникаем в Божье знамение. Когда мы вникаем в Божье наставление, в Божье учительство и в Божье учение, наставление и в Божье знамение. Фарисеи не хотели вникать в том, что Иисус говорит. Они не хотели вникать, когда Он отвечал на ответ как наставник. И видя знамения Его, они не вникали в эти знамения. Поэтому однажды Он сказал, вы ищете меня не потому, что вы видели чудеса с хлебом, но потому, что вы наелись и насытились. Для меня для начала я читал как будто одно и то же. Но ищут. Но там есть разница. То есть вы не увидев чудеса с хлебом, вы не сели и сказали, вау, что это за чудо, за знамение такое? Откуда это? И почему? И вы не стали анализировать, вникнуть, чтобы уловить суть, почему я это делаю и кто я. Но вы ищете меня просто потому, что ели с хлебом, и вы хотите опять наесться хлебом. И все. То есть вы не разбираете, не вникаете в этом. Видите? То есть человек, который смотрит на знамения или чудеса, но не вникает в суть, чтобы уловить. Зачем? Почему? Откуда? И кто это делает? Потому что большинство чудес Божьих, они говорящие. Они к чему-то ведут, чудеса учат. Поэтому Бог, когда Он призвал Моисея, Он сказал, совершил там чудо перед ним, Он сказал, если они не услышат голоса первого знамения, они услышат голос второго знамения. Вау, Господи. Но Он совершил знамение, причем тут голос. Мы-то думаем, что голос обязательно кто-то заговорит. Чудеса Божьи, они учительские. Поэтому, как мы можем сделать наше сердце различающее? Чтобы мы имели глаза сердца, которые различает. Когда мы вникаем, не просто слышим, но мы вникаем. Вникаем в Божье наставление, вникаем в Божье чего? Учение, учительство, и вникаем в Божье знамение. Каждое чудо должно заставить тебя думать. Да, заставить нас благодарить Бога и засвидетельствовать. Это отдельно. И после этого садись думать, для чего Бог меня сделал это? Да, Он любит меня. А кто Он для меня? То есть чудо должен учить нас. Они не прилепили сердце к этому. Поэтому однажды Иисус сказал, вы не уверите, если не увидите чудо, чудеса. И поэтому в Бытие, где мы читали насчет Евы, 3 главе, да? Мы читали, что когда она посмотрела, она увидела, что это дерево
дает знание, а не глупости. Правда? Когда Бог сказал им об этом, не есть это, они посмотрели, не будем, хорошо. Нигде написано, что до этого. Они посмотрели, сказали, дает знание. Нет. Но после того, как дьявол сказал им об этом в лице змей, написано, когда она еще раз посмотрела, она увидела, там написано так, увидела, что дерево дает знание. Она не вкусила, и потом стала знающей. Нет, она увидела, что дерево дает знание. То есть какое-то зрение у нее открылось. Это третий вид зрения, который у человека. Это называется зрение, различающееся сердце. Сердце, которое различает. Это зрение дано всем людям. Кто как может знать об этом и кто как может развивать это. Мы, как христиане, имеем как бы благодать знать и быстро развиваться в этом. Что надо делать? Надо вникать. Вникать. Во что? Да, во что? В Божие учение, в Божие наставление и в Божие знамения и чудеса. Надо вникать, надо изучать их. Не просто уметь их творить. Или не просто, чтобы на нас творили чудеса. Это все хорошо, мы нуждаемся в этом. Но после этого изучать, чтобы увидеть суть. Если фарисеи изучали чудеса Иисуса, они бы сразу сообразили, что это он, кого ждали. Чудеса заговорили о себе. Он сказал, пришел один из моих слуг. Иоанн Креститель не ест, не пьет. Вы говорите, что в нем бес. Пришел Сын Человеческий, ест, не пьет. Говорит, что он друг мытарей грешников. Но премудрость Божия проявили себя через свои чады. Это о знамении он говорит. Но они не вникали в этом, чтобы увидеть премудрость Божию. Если изучали то, что делал Иоанн Креститель, и потом Иисус перехватил эстафету, и то, что они бы изучая, вникая, они бы поняли, что нет, это Он. Они начали бы различать, кто есть кто, Он ли или не Он. Поэтому третьи глаза, третье зрение, или угол зрения, это глаза сердца различающего. Есть четвертое. Сколько глаза мы сегодня разгласили? Четвертое. Это глаза веры. И сейчас мы будем оставлять общую массу людей, чтобы перейти, окунуться в христианство. Это глаза веры. Есть глаза, в которых есть вера. И у истинной веры есть глаза, есть зрение. Вера видит. Есть глаза, в которых есть вера. Есть вера, которая имеет зрение и может, умеет видеть. Бог призывал Авраама. Мы, в конце концов, имеем понимание, что Авраам есть отец веры. Правда? Аминь. Но он не был отцом веры в начале. Ему вообще трудно было веровать. Он имел опыт веры, но ему трудно было веровать. Поэтому, видите, когда Бог что-то говорил, я благословю тебя, говорю, я знаю, что ты меня благословил. У тебя будет дети. Да, я знаю. Но у меня Илиазер дома. Домоправитель. Сделай так, чтобы и он был благословлен. Потому что у меня никого нет. Бог сказал, ты что? У тебя есть, от твоей жены будет сын. Господь, я понимаю. А потом они что-то сделали с Агарой и родили Измаиля. То есть все это показано не вере. Пока Бог не ввел его поэтапно. И в конце концов наречен отцом веры. Однажды, давайте откроем Бытие, 15 главу, и мы читаем с 4 стиха. И было слово Господне к Аврааму, и сказано, не будет Элиазер
наследником твоим. Но наследником твоим будет тот, кто произойдет из чресла твоих. Он будет наследником. И вывел Господь вон Авраама и сказал: посмотри на небо и сочетай звезды, если ты сможешь их счесть. И сказал: столько будет у тебя потомства. Подождите. Что Бог бессильный сделать это чудо? Зачем его убеждать? И одно из убеждений, Бог вывел его наружу и сказал, это было вечер. Он сказал: посмотри на небо. Он посмотрел. Что ты видишь? Звезды. Как обычно, и вчера видели их. Вот. Столько у тебя детей. Посчитай их. Сколько на небе. Если можешь. Бог говорит, сможешь, значит их много. Он не сможет сейчас стоять и считать их. Он запутается. Он говорит, столько будет у тебя детей. Он сказал, посмотри. Он не сказал, подумай. Он сказал, посмотри. Вера не часто думает. Вера смотрит. У веры есть глаза. Божья вера имеет зрение. Вера, которая не имеет зрения, не может достигать цели. Потому что не знает, во что верит. И что произойдет. Поэтому человек может говорить, я верю. И идет по определенному направлению по этой вере. И когда он достигает цели, я даже не ожидал, что так будет. Видите, это же он не веровал. Когда человек достигает цель, другой, а не то, что он видел в вере. Он сказал, нет, не может быть, я не то ожидал. А как ты ожидал? Я ожидал то и то и то. То есть вера видит. Теперь вы понимаете, что глаза не всегда внешние органы. Мы не можем трогать веру. Вера – это определенная субстанция, которая живет в сердце. Но трогать его невозможно. Это как абстрактная вещь. Но эта абстрактная вещь или субстанция неуловима для человеческой способности, есть глаза. Это значит, что эти глаза, они тоже неуловимы для человеческой способности. Но эти глаза не духовные. Это просто глаза веры. Глаза разума не духовные. Вы со мной? Глаза разума не духовные. Глаза сердца, которые различают, тоже не духовные. Любой может расти в этом. Глаза веры не духовные. Вы знаете, что колдуны умеют веровать. Вы знаете, что есть люди, которые вообще не числят себя никакой религии. Они умеют веровать. Поэтому Иисус внедряет слово «вера Божия» или «вера в Бога». Вера Божия. Вера. Даже бесы, написано в Библии, что бесы тоже веруют. А что ты сидишь сам удивляешься, когда я говорю, что атеисты тоже могут веровать? Что, атеисты хуже бесы, что ли? То есть вопрос, в кого верит или во что? Все веруют в кого-то, во что-то. Что отличает тебя от мусульман? Они тоже верующие. Но тем, что они верят в Аллаху посредством Мухаммеда, а мы верим в единого Бога, то есть в Адонай посредством пришествия или присутствия Иисуса. Мы верим в Христа. Мусульмане верят, что Иисус Христос жил на этой земле. Но он был один из многочисленных пророков. Очень крутой, но обычный пророк. Они так верят во Христа. Мы тоже с собой верим в Христа, но наша вера базируется на что-то другое, что Он, Сын Божий, равно Бог. Видите? То есть и те верят, и другие верят. Вопрос в том, во что мы верим и какая у нас вера. Все на этой земле во что-то верят. Кто-то верит даже в человека. Кто-то верит в истуканы. Кто-то верит в гороскопы. Все верят. Главное, в кого мы верим и какая у нас вера. Итак, истинная вера Божия, в которую мы идем от веры в веру, становится более зрячим. Потому что у веры есть глаза. Есть способность видеть.
воспринимать то, что еще не стало быть. Как будто бы уже существует. Поэтому в этом ключе Бог порой говорит с нами, как верующий Бог. Он говорит с нами о вещах, которые в нашей жизни мы не видим, но Он как бы, видя их веру, говорит о них, как будто они существуют. Римлянам, 4 глава, 20 стих. Бог приучил Авраама к этому. Он начал веровать сверх надеждой, и дальше вы продолжаете, да? Потому что он знал, что Бог называет вещи, которые не существуют, как существует. Это название, это слова что? Веры. Вот здесь Библия бросает нам вызов. Как христиане, истинные христиане, рожденные свыше, мы должны взять этот курс. Именно только в этой вере, способ веры, вот эта вера имеет прорыв. Поэтому Павел говорит, мы ходим не видением, он имеет в виду, мы ходим не тем, что мы можем видеть плоским зрением. Теперь вы понимаете, да? То, что мы начали, первая форма зрения. А мы оставляем это, хотя она и есть. Но для духовного прорыва мы переключаемся, чтобы нам ходить чем? Верой. То есть вера становится наши глаза. Он говорит, мы перестали ходить видением, теперь мы ходим верой. То есть вместо видения поставили вера. А видение у нас было через плоские глаза. Теперь он убирает это и ставит веру. Так что у веры есть глаза. Все, что находится у веры, находится в сердце. Вера обитает в сердце. Вера – это конкретная субстанция, которая для человека неуловимая, невозможно как бы поймать, контролировать умом и человеческими способностями. Поэтому Иисус сказал, если скажете горы сей, но не усомнитесь где, и будете иметь там веру, то что скажете, будет вам. То есть вера обитает не в голове, вера обитает в сердце. Иногда ты можешь думать со страхами, но ты можешь в сердце веровать. Иногда в сердце может ты в голове, в разуме, в мыслях, ты можешь быть под атакой мысли, сомнения, но в сердце ты можешь веровать. Поэтому сердце должно преодолевать и пройти сквозь сомнения, которые у тебя в голове. Иногда ты что-то делаешь, у тебя страхи, но ты преодолеваешь страхи посредством веры. Конечно. Нету такого, понимаете, даже у Иисуса какое-то время в Гефсиманском саду написано, что его окутали что? Ужас, там даже хуже написано, ужас, страх. Но сквозь страха он пошел путем веры. Все, что делал Иисус на земле, он делал это посредством веры. Он не мог сказать, что я творю чудеса, как Бог. А вы будете творить то же самое. Тогда сделай нас Богом тоже. Он говорит, верующего в меня, дела, которые я творю. То есть он сам это делал посредством веры. Поэтому он есть начальник и совершитель веры. То есть он начальник, он показал, начиная путь веры. В Новом Завете. В Старом Завете прообраз это Авраам. Поэтому мы должны иметь глаза, которые верят. Пусть в наше зрение будет вера. В то же время, истинная вера, которую Бог созидает в нашем сердце, имеет зрение, глаза. Наша вера должна видеть. Наша вера должна видеть. Чаще всего, после многочисленной молитвы о чем-то, Бог позволяет наши глаза видеть через сновидение результаты, которые должны быть. Но просыпаясь, поскольку мы не натренированы, мы сомневаемся. Ну, так не будет, все равно со мной. И поэтому глаза веры опять закрываются, и вера становится неактивной. Глаза веры делают веру сильно. Вера, слушай меня, пожалуйста, вера – это субстанция. Это что-то конкретное. Она может быть слабая.
Она может арестована быть. Она может переживать препятствия. Она может уменьшаться. Она может расти. Она может группироваться с верой других людей. Это определенная живая субстанция. Она может сокрушаться. Вера может расстроиться. Вера надо кормить. Вера кушать любит. Когда мы не кормим веру, вера слабеет. Чем кормим веру? Значит, огонь кушает. Чтобы сохранился огонь, если мы находимся где-то, сожгли огонь, чтобы сохраниться, что мы туда должны бросать? Все намного проще, чем кажется. Вера точно такой же, как огонь. Надо дрова, чтобы этот огонь горел. Чтобы вера наша пламенела. И вера нужна, чтобы вера нужна в помощь. Вера как субстанция нужна, чтобы ей помогли, показали, куда двигаться. Поэтому вера должна иметь глаза. Именно глаза показывают веру, куда ей двигаться. Поэтому вера твоя должна быть целенаправленная. То есть не бывает эфемерная вера. Ну, у меня есть вера, как бы так, ни рыба, ни мясо. Не бывает такой. Вера всегда целенаправленная. Если есть целенаправление, значит есть зрение. Если я буду, не я. Если кто-то слепой физически, и мы вывели его сюда, а потом сказали, выйди отсюда. Цель выйти. Чтобы выйти, ему надо найти дверь. Если он слепой, и он это здание не видел, раз спустили его сюда и сказали, выйди. Он имеет как бы тенденцию выйти. Но ему надо найти сначала дверь. Правда? А если он не видит, как он найдет дверь? Он будет мучиться. Надо, чтобы кто-то... Тот, кто будет помогать ему, что он должен иметь? Глаза. Глаза. То есть этому человеку нужны твои глаза, который видит дверь и целенаправленно. То есть дать ему направление. То есть вера – это всегда целенаправленная субстанция. Ей нужны глаза. Когда глаза нет у веры, вера слабая и не знает, куда идти. Поэтому четвертый вид глаза или зрения – это глаза веры. Мы должны об этом молиться. О Бог, сделай мою веру зрячим. Теперь вопрос. Как же мне развивать зрение веры? Чтобы по мере того, как вера будет зрячей, по этой же мере вера будет сильнее. Вера всегда стремится ввести меня туда, куда он смотрит. Или в то состояние, которое он видит. Если он видит состояние исцеления, он помогает мне. То есть я посредством веры вхожу в исцеление. Хорошо. Бог сказал народу, что я вывожу вас из Египта, чтобы вы вошли, скажи вошли, в обетованную землю. Написано дальше. Павел говорит об этом, апостол говорит к евреям, что немногие вошли, большинство, они, что умерли в пустыне, и есть там ответ и объяснение. Из-за чего? Видите, из-за неверия. То есть, чтобы войти в обетование, надо иметь путеводитель к этому. Это вера, но эта вера должна быть зрячей. Ты должен держать фокус обетования. Они не держали фокус обетования. Они отвлекались то на сыны Инаковы, то на эти лилипуты, на что угодно отвлекались, и от этого у них было противление против Бога из-за неверия. Когда вера имеет глаза, по пути будем замечать всегда противление. Но мы должны быть целенаправленно, фокус иметь. Это значит, что помех не будет. Будут люди, которые скажут, ты зря веришь, никогда этого не будет. Иногда какие-то обстоятельства или даже боль в теле покажут, и тебе исцеления никогда не будет. Но мы должны быть целенаправленны. Фокус. Чем больше мы держим фокус, чем больше мы зрячи именно в вере, чем больше мы можем приближаться к цели. Это не духовные глаза.
Это глаза веры. Аминь. Слава Господу. Слава Господу. Поэтому Павел говорит, мы, как христиане, рождены свыше, должны учиться. Теперь ходить или жить не видением, то есть плоским зрением, но жить верой, глазами веры. Что помогает, может помогать нам развиваться в вере или развивать, чтобы глаза веры шире видели? Это образы, Божьи образы. Скажи образы. Божьи образы и откровения. Когда вы посмотрите на наших предков, Авраам, Исаак, Якова, Моисей, вы увидите в основном, Бог вел их через образы и через откровения. Чаще всего у них бывали сновидения. Большинство вещей, которые видите, которые мы говорим, и Бог открылся и сказал Аврааму, большинство этих переживаний были во сне. Это были сны. Однажды Бог сказал, я хочу тебе рассказать много чего еще. Ну ладно, иди переведи мне вот это животное, вот эта птица, пополам раздели и открой для меня там это жертвенник. Я приду, я уже сказал тебе о рождении сына, но я еще что-то большое скажу тебе. Но без этого жертвенника я рот не открою. Иди сделай. Он пришел и разрезал и положил. И ждал. Вы думаете, Бог далеко идет? Это удивительно. Ждал целый день. Бога нету. Потом стало темно. Птицы прилетали, чтобы они через запах. Он гонял их туда, война была. Потом стал устал. А потом он заснул. И Бог пришел. Большинство патриархов видели сны. Большинство патриархов видели сны. Потому что в Библии написано, Бог открывается в видении и говорит, учит людей во снах. Большинство, они видели сны. Именно эти сны давали им видеть фокус веры. Они знали, к чему они идут. Но ты всего лишь сон видел. Да, достаточно. То есть сны помогают вере видеть. Подождите. Я однажды говорил о Гедеоне. Что только Бог не делал с ним. Большое чудо, чтобы здесь было мокро, там сухо, Бог сделал. Теперь сделал наоборот. Он слышит, Бог говорит, хорошо, сынок, Бог сделал. А потом что-то Бог сделал. Бог сказал, нет. Вера твоя не видит, она слабая. Бог посмотрел, сказал, давай я делаю по-другому. Не то, что ты просил, а по-своему. Он говорит, иди в лагерь врагов. Ты услышишь, что кто-то там увидит сон. Когда он услышит об этом сне из толкования, написано, вернулся домой, быстро собрал людей, и вера имел теперь цель и направление. Он разбил их. То есть сны, откровение через сны, откровение через видение, образы, эти три вещи открывают глаза веры. Писание просто прочитать и держать информацию библейскую в голове не открывает глаза веры. Нет. Она приводит тебя к вере. К вере. Но эта вера еще слаба и незрячая. Именно откровение, именно Божьи образы открывает глаза веры. Поэтому нельзя как-нибудь относиться со своими сновидениями. Нельзя как-нибудь относиться с видениями, которые некоторые видят видения во время служения. Или дома, когда они молятся. Нельзя как-нибудь, как попало относиться к этим вещам. Нельзя. Потому что ты не знаешь. В том или в другом видении, в том или другой сон. Бог что-то тебе сказал. Это откровения, которые могут открывать глаза твоей веры. И твоя вера, имеет зрение, становится сильной.
Поэтому, видите, Бог сказал Аврааму, посмотри, что ты видишь. Ты можешь сосчитать их. Он говорит, вот так столько будет у тебя детей. Он увидел. Некоторые мужи Божьи говорят, вот это образ вошел в его сердце. И просто я сейчас не хочу брать много времени. Есть много ряд местописаний, где Господь говорит с людьми образами, и через эти образы Он прививает им веру. И эти образы как будто запечатляются не в голове, а в сердце. И вера становится зрячей, имеет фокус. Давайте я еще что-то скажу. Если, например, мы с вами ревнуем о каком-то служении, ты ревнуешь о каком-то служении, и ты знаешь людей, которые уже имеют успех в этом служении. Тебе не надо только их слышать. Тебе надо видеть, как они это делают. Если смотришь через YouTube, смотри, закрой, верни обратно. Ты должен смотреть, чтобы это крутилось перед твоими глазами часто. Скоро ты начнешь замечать вещи, которые ты не замечал. Это запечатляется в твой дух. И тогда вера начинает получать зрение. Чем больше зрения у веры в этом плане целенаправленно. Направления разные, но в этом направлении, чем вера становится крепче. Вера всегда питается образами. Слава Богу. Итак, следующие глаза. Какие? Пятое. Это духовные глаза. Скажите, духовные глаза. Вот теперь мы пришли к духовным глазам, которые вы очень любите. Скажи, духовные глаза. Скажи, а что, все, что перечислялось, это не были духовные глаза? Нет. Это не были духовные глаза. Теперь мы пришли к духовным глазам. Хорошо, я поспешу. У нас мало времени осталось. То я не закончу это. Итак, духовные глаза или глаза духа. Не у всех людей есть открытые духовные глаза. Я беру общий масштаб земли. И когда мы приходим к людям, которые занимаются духовными вещами, и не у всех занимающихся духовными вещами, реальностью, имеют открытые духовные глаза. Мы сказали, Бытие 3 глава, когда произошло грехопадение, когда Бог провозгласил, что человек теперь стал всего лишь плоть, глаза духовные, что сделалось? Закрылись. Когда я размышлял об этом однажды, я прочитал местописание. Это послание апостола Павла к Коринфянам. Что теперь Бог посылает его, чтобы он открыл глаза язычникам, которые были под влиянием духовной слепоты, чтобы они отвернулись от тьмы к свету, от власти сатаны к Богу. То есть глаза должны быть открыты, чтобы они повернулись. Кто-то меня учил, говорил, что это духовные глаза. Давайте я объясню. Речь идет о людях, мы с вами. Теперь апостолы засвидетельствовали нам, или кто-то нам засвидетельствовал. И мы, услышав об Иисусе, сердце откликнулось, и мы приняли Христа, и мы уверовали. Как только уверовали, Бог переместил нас, или повернул нас из царства тьмы в царство света. Правда? Власть сатаны к Богу. То есть, это поворот, апостол Павел объясняет, что у них открылись глаза. И они теперь не в царстве тьмы, но в царстве света. То есть, всякий рожденный свыше, который стал христианином, рожденный свыше, по этому прототипу получается, что теперь у него есть открытые духовные глаза. Это не так. Это не так. У человека открываются глаза, которые мы сказали, сердце различающее.
Если мы имели открытые глаза духовные, как я демонстрировал, мы были бы как Адам и Ева, которые вначале видели все четко в духе. Но вы заметите, мы видим в духе время от времени и редко, и образами. Порой надо много молиться, поститься будет выступление, чтобы увидеть. Это значит, что открылись какие глаза там. Понимаете? Нам нужны учителя в церквах, чтобы народ Божий знал, что происходит с нами. Это глаза сердца различающего открылось. Поэтому они отличают царство тьмы, царство Божие. Они отличают дьявола от Иисуса. Они отличают. Кстати, одна из целей Антихриста – это навести на людей тьму. В какой сфере? Чтобы закрылись глаза, различающие сердце. Чтобы было у людей то, что называется неразборчивости. Они не различают лево от правой. Кто Мессия, а кто не Мессия. Я об этом говорил. Это глаза сердца, различающие. А духовные глаза, они другие. Через духовные глаза высвобождается 3 уровня зрения. Первый уровень зрения – это зрение, которое приводит человека к духовному пониманию. Скажи духовное понимание. Духовное понимание требует зрения. Это связано с духовными глазами. Чем больше духовные глаза у тебя открыты, чем больше у тебя будет, ты будешь расти в духовное понимание истины Божией. У меня, по милости Божией, эта сфера духовных глаза очень открыта. Поэтому у меня есть понимание духовных вещей. Я не вижу картины, но я понимаю. Вы понимаете, что я говорю? То есть глаза не обязательно... Ой, как это объяснить? Не обязательно картины видеть. Глаза ведет нас к пониманию и откровению. Я с этого начинал. То есть определенное как бы усвоение чего-то происходит. Библия использует слово «видеть». Определенное что-то происходит, осязание, как будто что-то ухватывает. Как будто непонятным образом, который твой разум не понимает. Но сердце дает понимание, что ты ухватил это, и ты понимаешь, что это так есть. То есть духовные глаза имеют 3 грани проявления. Первое проявление – это самое элементарное. Это духовное понимание. К тебе приходит духовное понимание. Истолкование снов связано с этим. Поэтому видите Даниил, который отличается от Седрак, Месака и Авденаго. Даниил 1 глава там написано, что Бог дал этим ребятам, 4, способность разуметь то и то. А дальше написано, но Даниил, он добавил разумение. Понимать сны и видения. Видите? То есть у него были духовные глаза открыты в этом плане. Это духовное понимание называется. Он может ничего не видеть видение, как мы привыкли. Но он понимает. Он не знает, он просто понимает. Он знает, что это так. Что это образ говорит то. Вот это дядя означает ангел. Он знает это. Он сам не может объяснить логично, но он знает. Это называется духовное понимание. Это из-за духовных глаза. Это сфера проявления духовного осязания. Второе, я погружу вас. Второе проявление духовного глаза или глаза духа, это зрительное восприятие духовного мира. Зрительное восприятие духовного мира. Поэтому некоторые люди время от времени могут видеть духовный мир. В видении, сновидение или даже наяву. Раз видение, потом раз закончилось. Ой, что это было? То есть зрительное восприятие. Он порой может быть с закрытыми глазами, вот этими физическими, или с открытыми, неважно. Он просто, как будто ему как будто он какой-то занавес, как будто он куда-то заглянул, и он увидел какую-то другую реальность, а потом закрывается. Иногда это было четко, иногда бывает как бы сплечивает, да, не очень понятно. То есть, чем больше духовные глаза или глаза духа открываются, чем больше вот это второе зрение духа высвобождается. Человек может видеть духа. Третье измерение или грань
проявление или выражение зрения через духовные глаза или глаза духа. Это когда, я называю это впасть в духовную реальность. Когда человек впадает в духовную реальность, буквально впадает, и когда он находится там, он понимает, что он не то, что видит, не то, что слышит духа или духовной реальности, но он там находится, он забывает, что есть другая реальность, где он находится физически. Вы меня понимаете? Давайте я прочту местописание, чтобы вы поняли, о чем я говорю. Откроем Бытие и прочтем. Я сейчас докажу это. Мы откроем Бытие и прочтем Бытие 18 главу. Мы читаем с 1 стиха. «И явился Аврааму Господь у Дубравы, Мамре, когда он сидел при входе в шатер во время зноя дневного. Он, слушайте, возвел глаза свои, взглянул, и вот 3 мужа стоят против него. Увидев, он побежал навстречу им и поклонился до земли. Владыка, если я обрел благодать, то заходите ко мне». Авраам, он сидит, жарко было, стенает, как скоро будет, и вдруг 3 человека проходили и стали, и смотрят на него. Он посмотрел, побежал и упал, сказал: «Владыка». Кого он называет владыка? И Авраам всегда так называет Бога владыка. Заходи. Видит 3 человека. Он не говорит владыки. Он говорит владыка. Он конкретно кого-то имеет в виду. Эти люди не сказали, как они их называют. Эти люди не выглядели как сверхъестественные ангелы, которые летают. Нет, они выглядят как обычные люди. Я докажу это позже. Что вы увидите, когда они придут в Содом, да, народ увидит, скажет: «Дай нам эти ребята, которые пришли к тебе». Это значит, что они выглядели по обыкновенному. Они не давали виду, что они с неба. Они ходили себе обычные эти ребята. Но как-то Авраам посмотрел и упали на колени. Там написано: поклониться до земли. Авраам не может поклоняться кому угодно. Он знал, что это Бог. Как он не знал? Это было первое, то, что мы сказали, первое измерение, выражение духовное зрение через духовные глаза. Это называется духовное понимание. Он не знает, как он понимает, но он смотрит, понимает, что тут Бог. Поэтому скоро, когда ты будешь видеть ангела, ты будешь понимать, что это ангел. Но если ты не видишь или у меня не высвобождается именно это измерение через духовные глаза, да, я могу видеть ангел и не буду знать, ангел ли это или нет. Или по вере, или распознающее сердце, которое мы перечисляли. То есть я могу чувствовать, скорее всего, они ангелы, но я не буду уверен. Но когда глаза духовно высвобождаются, именно это измерение, которое называется духовное понимание, у человека точно есть понимание, что это ангел, что он пришел ко мне или идет к кому-то другому. То есть у него есть понимание. Он даже не понимает, как он это понимает. Он просто понимает, что это так. И ошибка исключена. Видите, да? Видите? Хорошо. Давайте прочтем еще 4 царство. Но я не буду читать, я процитирую. 4 царство. Вы знаете это местописание. 6 глава с 15 стиха. Где пророк Елисей со своим слугой, помощником, просыпается утром, помощник выходит на улицу, смотрит, враги, сирияне, с оружием стоят, колесницы вокруг. Он заходит, все, депрессия. Человек Божий, мы пропали, враги окружили нас. Он говорит: не бойся, потому что кто с нами, те больше, чем те, которые ты видишь, тем врагов, которые ты... Потом он сокрушает, говорит: хорошо. Он помолился за него, сказал: Господь, открой ему глаза.
И вдруг, понимаете, когда они разговаривали, у этого человека глаза были зрячие. Он разговаривал, смотря на пророка. Но когда он помолился, написано, что вдруг, это мы читаем слово, что глаза открылись. Он бы сам так не сказал. Он бы сказал, вдруг я начал видеть что-то другое. Это мы читаем, понимаете? Мы должны понимать, что то, что мы читаем, некоторые вещи, они сами, люди, которые это переживали, они это не знали, что так происходит. Это нам интерпретируют, чтобы нам стало легче. То есть он помолился, открой ему глаза. Он, скорее всего, сначала подумал, а что пророк молится, а то меня открыли глаза. Я же никогда не был слепым. А потом, но вдруг он заметил, что кроме этой реальности, он видит другой реальности. Он не понял, что с ним произошло. Аллилуйя. Слушай, ты увидишь людей, которые подходят к тебе и говорят, вдруг я смотрел, и вдруг я вижу, что другие личности. Ты будешь изгонять с него беса. Не обязательно. С этого человека бесов не надо изгонять. Какая-то молитва помазанника воздействовала на него. И Бог дал прорыв именно внутренние, духовные глаза. И произошло то, что я сказал. Второе измерение. Зрение духовные глаза. Он начал воспринимать духовный мир. Он видит, что есть другой мир, и есть иной мир. Он видит, что сирияне не исчезли, они там есть. Но помимо этого, он видит более четко колесницы огненные. Слушай меня, пожалуйста. Вокруг одного Елисея. Слушай меня. Они стоят рядом. Как вы думаете, когда они разговаривали, они кричали на расстоянии? Он зашел в дом, написано. У них дом не такие. По 3 этажа нет. Это хижина. Он зашел туда. То есть они были вот так. Они разговаривают. А потом пророк помолился. Это молитва. То, к чему мы идем. Не обязательно цитировать всю Библию. Он помолился, и что-то произошло с ним. Он обнаружил, что он видит. Понимаете, для него он не то, что он начал напрягаться, что-то еле. Нет, он, помимо его усилий, он чуть раз видит четко другое измерение. Поверьте мне, он не понимает, что он видит духом. Он не понимает, что он видит духов. Он просто обнаруживает, что он видит что-то, которое до этого не видел. И он видит, и он различает, что эти колесницы, они огненные, они другие. Они излучают славу. Потрясение. И смотрите, что тебе потрясает сегодня. Он видит, как будто бы вся эта армия, колесницы огненные, находится вокруг Елисея. То есть, видя, воспринимая духовное измерение духовными глазами, в данном случае, именно в данном случае, Елисей находится вдали от него. Елисей находится вдали от него. Потому что если он видел, воспринял духовное измерение и увидел колесницу, он бы сказал, я вижу колесницу вокруг нас. Но там написано, он видит колесницу вокруг Елисея. Он же рядом находится. Это значит в духовном смысле. Они находятся в разные измерения. Пока порой я говорю здесь, ты можешь видеть меня у престола Иисуса. Однажды, ну хорошо, это, конечно, можно было записать, ладно. Однажды Божий пророк, который вы знаете, Тиби Джошуа, вот, ну, в Африке он служит, слава Богу. Это наш маленький Иисус там. И он кому-то служил, тот получил освобождение, а потом давал свидетельство. Он говорит, что когда вы меня послужили, я поехал домой. Он был в другой стране. Вот. И я размышлял. Та сила, которую я пережил, это я просто читал об Иисусе, но я пережил, что это реально. Я полностью свободен. Все, что меня беспокоило, как будто бы этого не было. Да я размышляю об этом. И ночью я сплю. Это было свидетельство, я смотрел это на YouTube. Ночью я сплю. И вдруг я вижу, что меня как будто ввели в небо. И я увидел небо. Я никогда не видел. Я видел небо. Я знал, что я видел Господа Иисуса конкретно. Я видел много ангелов.
Потом рядом с Иисусом я видел один чернокожий, который ходит туда-сюда и что-то как-то. И я повернулся, посмотрел, тебе Джошуа. Он говорит, как он туда попал? Он же на земле живет. Тебе Джошуа ничего не сказал, он улыбнулся, сказал, нормально. Этот слуга увидел Елисея далеко. И притом окруженный колесницей. В то время физически он находится рядом с ним. Понимаете, братья и сестры, церковь должна молиться. Чтобы стать церковью, о которой Иисус говорил, это не так просто. Очень много плоских вещей. Мы к церкви, по которой идем. Это выражение кому-то не понравится где-то. Поверьте мне, я это увидел. Потому что духовное измерение, совершенно это другое измерение. Совершенно. Поэтому некоторые, когда переживают клиническое измерение, они возвращаются, говорят, что это жизнь тут. Вообще жизнь кипит совершенно в другое измерение. Духовное измерение. То есть человек увидел Елисея, находясь в другом месте, далеко от него, окруженный воинствами. Но физически он рядом. Это значит, что Елисей двойной. То есть тот Елисей, который они спали ночью в одну кровать, это был не тот. То есть Елисей двойной. Есть внешний Елисей, с которым они кушали вместе, разговаривали, а есть внутренний Елисей, то есть дух его, который всегда находится в другое измерение. Поэтому Иисус сказал, кто даст стакан воды пророку, и он добавляет, во имя пророку. Когда ты даешь во имя пророка, ты въезжаешь, как будто ты приносишь плоды или приносишь дары, не в это измерение физически, но в другое измерение. Если ты дали 10 рублей в измерение физически, но ты даешь во имя пророка, именно эти 10 рублей в измерение пророка, она не 10 рублей. Ты посеял, может быть, целый дом, который тебе Бог вернет. Я буду говорить об этом в будущем. То есть но это надо знать, об этом надо молиться, и к этому надо быть настроены, чтобы глаза Духа это видели. Это надо начать работать. Когда мы это не знаем, мы даже не знаем, почему жертвуем. А если что-то не сработало, зря жертвовал. Ты что? Во имя. Главное не то, что ты жертвовал. Главное, во имя, кого ты жертвовал. Поэтому Иисус добавляет, ты дал стакан воды моему ученику во имя ученика. Вот, во имя, то есть, то, что ты даешь, дублируется в другое измерение. Потому что ученик Иисуса, физически он не ученик. Именно Дух его является учеником в Духе Христа, во Христе. Поэтому всякое даяние и всякое действие становится двойной. То, что мы дали в это измерение и надеялись в эти измерения, поэтому некоторые могут дать много в это измерение, ничего не получат. Потому что обетование не касается измерения плоти. Обетование касается измерения духа. Секрет здесь. Дай во имя. Вот во имя, вот ты попадаешь туда. Алло? Итак, третье измерение духовно глаза. Вы помните, да? Впадать в духовную реальность. Заметьте, что слуга Елисей всего лишь воспринял, увидел. Но есть другой, когда глаза вводят тебя. Понимаете? Глаза иногда имеют способность ввести тебя туда, куда ты смотришь. То, что ты видишь, ты начинаешь соединяться с этим. Поэтому один муж сказал, то, что ты слышишь, научит тебя так жить. А то, что ты видишь, ты будешь это делать и иметь. То, что ты видишь. Вопрос, какими глазами? Теперь вы понимаете. Поэтому 3 человека может видеть много чего. Одно и то же. Один начал это делать, точно то же самое, другой не может. Они видели эти вещи разными глазами. То, что мы слышим, направляет нашу жизнь. А то, что мы видим, мы это получаем или мы попадаем туда. Если ты будешь видеть меня правильными глазами, как служитель учительства,
ты будешь стоять здесь однажды. Это произойдет. Глаза приведет туда, где ты видел. Но если ты будешь смотреть другими глазами, это никогда не произойдет. Вопрос не в том, что ты видишь, а вопрос, какими глазами ты видишь. Поэтому Иисус сказал, у кого есть глаза. А какие глаза он говорил? У них же глаза были. Впадать или впасть в духовной реальности. Давайте откроем Откровение. Господь, дай мне быстроту, чтобы впасть в то, что я вижу. 4 глава. Откровение 4 глава, 1 стих. После сего говорит апостол пророк Иоанн. И вот дверь открыта на небе. И прежний голос, который говорит со мною, который я слышал, сказал, зайди сюда и покажу тебе, чему надлежит быть скоро. Слушай теперь. В тот час я был в духе. И как только он был в духе, сразу, я вижу престол, то есть он находится там. Он потерял ту реальность, откуда его вызвали на небо. Он впал в другой реальности, то есть он даже он может помнить, что есть другой реальности, но для него более реально вот это. Он как бы стал частью этого. Поэтому вы заметите, он видит то, а потом идет с той стороны, видит другое, а потом чуть назад видит море с огнем, а потом подходит и видит 4 животных, а потом он подходит ближе и видит 4 животных с разными лицами. Обычное видение, просто восприятие, ты детали не увидишь. А если увидишь, то быстро. Но там он впал, то есть попал туда, он как бы стал частью этого. Это высший уровень зрения через духовные глаза. И теперь 6. Алло, вы со мной? 5 имеет 3 грани, 3 уровня. Теперь 6 и последний. Скажи Божьи глаза. Аллилуйя. Вот. Слушайте, видите, мы начали с 1, пришли к 6. То есть между 1 глаза и 6 есть 5. Вот это 5 глаза. Это то, что Бог хотел развить в Адаме и Еве. Если они были развиты в этом, все 3, 4, 2 автоматически вошли бы туда. Поэтому они воспринимали Бога. Я об этом говорил. Они воспринимали духовную реальность. И тут они должны были расти, потому что во всем, что мы говорим, есть рост. Пророки, даже которые попадают в духовную реальность, не всегда видят все. По мере опыта в духе, как Бог позволяет им попадать, они начинают видеть больше. Человек, который воспринимает духовный мир в видении или как-то наяву, не всегда много чего видит. По мере повторения Бог расширяет. Человек, который имеет духовное понимание, это первый уровень духовных глаза. Не сразу происходит много, сначала чуть-чуть, а потом, если он тренируется, становится больше. Видите, во всем есть рост. То есть Бог хотел учить Адама и Еву, чтобы от 5 пункта они пришли куда? Аминь. К 6. Потому что цель была, чтобы они были как Он. Чтобы они были не просто образ Его, но и подобие. Уподобились, стали как Он. Поэтому вот все там испортилось. Что такое Божьи глаза? Часто люди говорят, а ты не смотри на это по плоти, смотри на это Божьими глазами. Вы знаете, о чем вы говорите? Хотя бы глаза веры сначала научись смотреть. Стыдно стало, да, за свои собственные слова. Я не о вас говорю, о себе. Да ты смотри Божьими глазами. Но нормально, потому что мы немного чего знаем. Поэтому Бог
Говорим, мы дети можем так выражаться. Хорошо, давайте прочтем последнее местописание. Божьи глаза есть только у Бога. Это Божье зрение. Что это за зрение такое? Когда есть иллюстрация, когда мы читаем Иезекииль 1 глава, 18 стих. Там Иезекииль будет говорить о некоторых животных, и которые вокруг них были ободки, да? И написано, что эти ободки были полны глазом. То есть глаза вокруг и повсюду. Есть другие животные, которые еще на небе, которые и под крыльями глаза. Они полные глазами. Что это за образ такие? Эти образы связаны с херувимами. Это образ того, что Бог видит одновременно все направления и глубже. Это образ. Поэтому эти глаза вокруг, во всех направлениях, во всех измерениях. Это образ. Когда Бог сам сидит на престоле, или даже Иисус, Бог, ты не увидишь на него еще много глаз. Он видит, как у него глаза. Но через эти два глаза, он видит взором все. То есть многогранности. Теперь вы понимаете, что у зрения есть грань. Многогранность усовершенствования во Христе. То есть Бог имеет полноту, все грани зрения открыты на 1000 миллиардов процентов одновременно. Это называется Божье зрение. Это нет у человека. Это есть только у Бога. А почему мы об этом заговорили? Потому что тенденция Бога дать нам чуть-чуть. Это тенденция Бога. Давайте откроем Первое Царство. Или мы это уже открывали? Первое Царство. Да. Первое Царство, 16 глава, 6 стих. Ну, вы знаете, когда Бог позвал Самуила, сказали, что ты будешь постоянно плакать о Сауле? Я выбрал другого, Давида. И он послал его в дом отца Давида. Как его звали? Иисей. Когда он приходит в дом Иисея, он приносит, делает все, что Бог научил его. Он великий пророк. И потом сказали, позови сыновей твои, потому что Бог кого-то выбрал среди. И позвали первенца. Он такой большой, упитан, элегантный. Смотрится, вид, он выходит. Пророк, он берет масло. Бог говорит, успокойся. Это не он. Я его не выбрал. И потом там же написано, 15 стих. Потому что человек смотрит на лице, то есть внешне. Какими глазами? Физическими, плотскими. Все стали плоть. А Бог смотрит в сердце. Он смотрит глубже. Подожди. А что Бог видел в сердце, чтобы призывать Давида? Это загадка. Это загадка. В будущем о Давиде будет говорить, что он по сердцу Бога. Когда ты смотришь на жизнь Давида, не всегда он делает все правильно. Что? Разбойник может быть в сердце Бога? Это загадка. Я дам привкус. Бог видел именно, что этот человек сможет стремиться к тому, чтобы видеть вещи, как Бог видит.
Хорошо. Мы вернемся к этому позже. Давайте я чуть-чуть отвлекусь на 1 минуту. Смотрите. Я знаю, что вы меня уже торопите. Я сам тоже. Себя. Смотрите. Написано, что Иисус Христос, я об этом буду учить скоро. Иисус Христос, Он дает притчу. Он говорит, один человек высокого ранга оставил все, уехал в другую страну, чтобы получить царство. Но уходя, он позвал своих некоторых слуг. И он дал им талант. Одному он дал 5 талантов, другому 2, одному 1. Он раздал им соответственно чему? Их способностями. Подожди. Мы-то верим, что Бог дает людям способности. А нельзя было дать им одинаковые способности, дать одинаковые дары? То есть, там написано, дали по их способности. Почему не написано по способности, которую Бог дал им? То есть, эти дары должны были соответствовать способности. Вопрос не в дарах, вопрос в способности. Понимаете, почему некоторые из нас Бог не дает нам дары? Потому что дело не в дарах. Кто-то мне говорит, потому что если Он даст тебе дары, ты можешь там зло сделать с этими дарами. Понимаете, если только по этой логике, тогда Бог никогда не помазал бы Люцифера. Очень сильно помазание. И восстали против Бога, и сегодня с этим помазанием творит зло. Поэтому ты можешь творить зло на земле покруче, чем сатане? Нет. Это значит, что... Меня уже зовут. Это значит, что дело не в зло. Дело в чем-то другом. Способности. А откуда эти способности? В книге Еремия написано, 1 глава, и 11 стих. «И было слово Господне к мне», говорит Еремия. Бог спросил, что ты видишь? Я сказал, вижу жезл миндального дерева. Господь сказал, ты верно видишь, ибо я бодрствую над словом своим, чтобы скоро исполнилось. Еще раз, 2 раз. Что ты видишь? Я вижу подуваемый ветром кипящий котел. Бог говорит, правильно ты видишь. Потому что от севера... Видите, он видит одно, а Бог говорит другое. Кто-то мне говорит, а это истолкование. Это не истолкование. Это не истолкование. То есть Бог показывает, что люди и даже в духе, по сравнению с Богом, они видят все разное. Даже в духе. Он же видит духом. Он показал видение. Он въехал в видение и видит миндальное дерево. Это духом, он видит по плоти. Он видит духом. Бог сказал, верно ты видишь. А потом он говорит, а я вижу другое. Я вижу, что это слово, которое созрели, которое должно исполниться. Когда мы учимся в пророческих вещах, мы учимся так, что это были пророческие образы, которые Бог дал истолкование. Это первый класс учения. Это правильное учение в кавычках. На самом деле здесь речь идет о способности видеть. Бог видит другое всегда. Поэтому ты посмотришь вещи в Библии, ты увидишь, Бог может показать это в духе, ты будешь оценивать. Когда Бог заговорит, Он покажет тебе, что это то же самое. Он видит совершенно что-то другое. Алло? Поэтому, когда ты смотришь на себя, не то, что ты видишь, чем то, что видит Бог в тебе. Когда ты видишь даже себя в снах и видениях, в духе, ты видишь правильно, но все равно Бог видит другой. Поэтому, когда мы смотрим на церковь Дом Божий, например, мы видим то, что мы видим. Бог смотрит и говорит, ай-яй-яй-яй, вы не то видите.
И даже если он покажет эта церковь тебе во видении, в духе ты это увидел, ты увидишь больше, чем сейчас. Бог скажет, все равно не то. Потому что Бог видит по-другому. Очень хороший пример. Мы видим вот так и вот так. Да? А Бог видит взором снаружи и взором снутри. Кроме этого, Он видит от начала. То есть видит это кафедра. Когда эти дерева лежали, эти сталь была под землей. Потом он видит, как проходили через руки мастера, как лак покрывали, как продали, как и чем закончится тебе конец. Что будет с этим кафедрой? Бог видит все взором. И как ты думаешь, ты можешь сказать, что ты видишь? Что ты не скажешь? Бог скажет не то. Бог скажет не то. Ты не видишь молекулы, которые ты крутишь. Бог это видит. Вот оттуда Божьи чудеса. Поэтому, когда Господь говорит, сегодня понедельник, Господь, я в календаре вижу, что сегодня четверг. Бог говорит, ты не то видишь. Я вижу понедельник. Поэтому в связи с понедельником, все события, которые должны были быть в понедельник, в будущее, будут сегодня. Это происходит. А мы видим четверг. Хорошо, будем напрягаться, чтобы видеть понедельник. Но мы помним только одного понедельника. Поэтому глаза Бога, они не глаза. Они не глаза. Это восприятие всего, что вышло с него. Поэтому, когда Бог смотрит на что-то, Он видит это в себе. Потому что все вышло из него, из себя. Аминь. Поэтому не говорите так, что смотри на вещи Божьими глазами. Это всего лишь слова. Этого не может быть никогда. Но на небе Бог позволит нам маленькую долю, даст нам маленькую порцию, чтобы мы могли также выезжать в измерение Божьего зрения. Аминь. Давайте встанем и помолимся. Помолись за себя сейчас, чтобы Господь начал учить нас всех, чтобы мы шли по нарастающей вопросу открытия глаза. Аминь. Отец Небесный, мы просим милости. Мы умоляем Тебя, чтобы Ты учили нас, занимался нами. Просто будь милостив к нам. Ты однажды сказал, что человек теперь стал только плоть. Конечно, Ты возродил нас во Христе, теперь мы духи. Но мы маленькие. Когда ребенок маленький, лежит в больнице, ему только месяц или неделя, он вроде глаза видят, но не видят. Господь, у нас глаза открыты, но мы не видим. Мы просим, чтобы Ты открыл нам глаза. Чтобы все измерения глаз и зрения, которые Ты говоришь нам сегодня, чтобы мы стали расти в этом. Пусть у нас начнет расти глаза веры. Пусть у нас начнет расти, Господь, развиваться глаза, различающие сердце. Пусть у нас начнет расти глаза разума. Пусть у нас начнет расти, Господь, глаза, духовные глаза во всех трех измерениях. Духовное восприятие, зрительное восприятие духовного мира. И чтобы мы впадали именно в духовные реальности. Господь, мы нуждаемся, чтобы Ты открывал нам глаза. Мы просим, когда не достает нам, тогда мы нуждаемся в дар, который называется дар развлечения духов, чтобы мы могли видеть в духе. Тогда мы нуждаемся в даре пророческий, чтобы мы могли воспринимать, иметь хотя бы восприятие духовной реальности. Поэтому нам нужны дары пророческие. Помажь наши глаза, глазной мазью, чтобы мы могли отличать левое от правой. Ты однажды сказал церкви, Откровение 3 глава 18 стих. Ты сказал это церкви, чтобы они купили у тебя масло, чтобы они помазали глазную мазью, чтобы они начали видеть, о Господь, потому что они перестали различать времена от времен, лево от правой, праведность от греха. Господи, различающее сердце перестали видеть. Поэтому мы просим, чтобы Ты помогал нам, чтобы всякое измерение зрения мы могли расти. Мы молимся об этом и мы просим Тебя во имя Иисуса.